Общественный мониторинг капитального ремонта и питания в школах, детских площадок, а также подготовка к гражданскому форуму. Обо всем об этом поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте. Я представляю гостя в студии Элина Гатауллина, руководитель аппарата Общественной палаты Республики Башкортостан. Элина Венеровна, здравствуйте. Добрый день. Ну, для начала давайте скажем о том, что вы не так давно возглавили аппарат Общественной палаты Республики Башкортостан. Соответственно, мы вас с этим поздравляем, желаем вам успехов на этом поприще, непростом, надо сказать. Какие задачи ставите, может быть, сами перед собой? Да, большое спасибо за вопрос, за поздравления. Безусловно, простых задач не бывает, потому что когда мы работаем, всегда работы у нас много, задач много, и самое главное, что они не заканчиваются, потому что мы все идем к безусловной эффективности. Это для нас самый важный и самый главный девиз, и та самая задача, о которой вы говорили. То есть для нас очень важна эффективность и полное взаимодействие с гражданским обществом, с сообществами, с гражданами, с различными инициативами. Задачи бывают разные, и, естественно, мы говорим о том, что есть вопросы, которые мы также решаем, и для нас очень важно быть такой полноценной дискуссионной площадкой, на которой разрешается большинство вопросов, которые в действительности в диалоговом формате достаточно просто урегулировать, потому что мы на площадке нашего аппарата, на площадке различных наших республиканских имеем возможность такую, знаете, представить и общество со своими проблемами, людей живых, настоящих, с реальными проблемами, представителей органов госвласти, муниципалитетов и всех заинтересантов. И это в действительности, как я уже говорю, повторюсь, помогает разрешить те или иные вопросы даже на этапе обсуждения. Вот вы только что сказали о том, что в центре вашего внимания это живые люди, живые именно современники наши. И одно из таких мероприятий, которое организовано под эгидой Общественной палаты Республики Башкортостан, это конкурс «Отцовская доблесть». Вот уж где есть живые представители. Вот как сейчас, я знаю, это традиционное мероприятие, как сейчас проходит подготовка, может быть, она на финишной прямой, может быть, заявки уже завершены? Да, если позволите, немного углублюсь в историю. Вы совершенно правильно отметили буквально недавнее назначение. И сейчас работают уже представители 7-го общественного совета. 30 человек у нас. И действительно эксперты, каждый в своей области, совершенно не безразличные люди, пытающиеся решить все вопросы. Этому примеры все мониторинги, о которых вы уже упомянули, еще, я думаю, мы поговорим. И говоря об отцовской доблести, совершенно чудеснейший конкурс, он настолько добрый и очень такой близкий к сердцу, потому что мы говорим здесь, мы очень много говорим про мам, безусловно, мама — это наше главное слово. Если мы говорим про пап, то этот конкурс посвящен папам. Папам, которые ведут здоровый образ жизни, которые видят себя такими настоящими представителями общества, которым есть чем поделиться, есть поделиться своим опытом, возможно, какими-то проектами, и которые, безусловно, вот эту свою любовь к своей республике передают своим детям. И конкурс у нас проходит уже, прием заявок у нас сейчас идет, до 1 июня мы принимаем заявки, и затем уже у нас будет процедура оценки, у нас создана временная рабочая группа, также из экспертов, из представителей. Всю информацию можно получить на сайте нашей общественной палаты, а также в социальных сетях. Расскажите о предстоящем гражданском форуме, который пройдет у нас в столице Башкортостана в начале мая, если не ошибаюсь, 3 мая. Какие вопросы будут затронуты, потому что это тоже традиционное мероприятие, пройдет оно в 7-й раз. Да, совершенно верно. 3 мая пройдет крупное мероприятие, очень волнительное для нас, потому что каждый форум – это то, о чем мы с вами говорили, затрагивает особые акценты. И здесь форум у нас будет посвящен, конечно же, семье, поддержке наших защитников, героям СВО. Мы будем говорить также о поддержке людей с безграничными возможностями. Мы будем говорить очень много о патриотизме. Также у нас будут организованы площадки по консультациям, экспресс-консультирование по грантам, по то, как можно подать заявку в фонд президентских грантов и победить. Это будет экспресс-консультирование. Также будет консультирование от Росреестра, Нотариальной палаты и Ассоциации юристов России. Также наши эксперты и представители аппарата проведут приемы по всем интересующим вопросам, поэтому ждем всех активистов, будем очень рады мнению каждого.
Нужно ли как-то зарегистрироваться на участие в этом мероприятии, или любой желающий может прийти, у которого есть вопрос? Может прийти любой желающий, но по регистрации. Запущена ссылка, ее также можно найти в социальных сетях, создана специальная страница, и у фонда содействия гражданскому обществу все материалы размещены, поэтому мы ждем. Также на всех ресурсах Совета по правам человека можно найти в свободном доступе. Конечно же, лучше всего зарегистрироваться, потому что, во-первых, удобно, а во-вторых, мы уже понимаем, если есть какие-то вопросы, мы готовимся ответить на все. Елена Венеровна, я так понимаю, что гражданский форум — это своего рода будет концентрат всей деятельности Общественной палаты, да, и не только палаты, и не только палаты. Да, все верно. И именно те вопросы, которые волнуют людей. Но есть и те процессы, которые запущены в течение года. Я сейчас говорю вот о том, о чем мы с вами уже немного вскользь упомянули. Это общественный мониторинг капитального ремонта, питания в школах, именно за детскими площадками. Вот хотелось бы поподробнее услышать информацию, что делается в этом плане, что показал мониторинг. На текущий момент наши руководители Общественной палаты, наши члены Общественной палаты выезжают регулярно во все районы республики для того, чтобы, собственно, промониторить. Проверка не очень хорошее слово, действительно, мониторинг, оно такое более аккуратное, потому что наша цель выявить и вовремя где-то подсказать, потому что представители наши очень грамотные, экспертные коллеги, имеющие уже большой опыт в этом. Мы проверяем в том числе капитальный ремонт школ. Здесь мы работаем с Министерством образования, с муниципалитетами. Что важно отметить, ездят коллеги наши и в дальние районы республики, то есть это не только близ Уфы, и выезжают регулярно. Также сейчас мы, конечно, проверяем, так как уже лето, открываются детские площадки, они уже открыты, мы проверяем также детские площадки. На текущий момент работа ведется, результаты мониторингов мы все опубликуем, конечно же, и все это будет в свободном доступе. Какие круглые столы будут организованы? То есть вот эти круглые столы, я хочу сказать, что это именно своего рода будет именно свод тех проблем, вопросов, которые волнуют современных людей, наших современников. Вот о чем будете говорить? Да. Как вы знаете, в Общественной палате созданы комиссии. Комиссии работают на регулярной основе и собираются ежемесячно по различным тематикам, по различным проблемам. Это действительно острые вопросы, которые интересуют, в том числе изменение законодательства по тем или иным аспектам. И что отрадно, те предложения, которые вносятся, в том числе членами Общественной палаты, в дальнейшем уже находят свое отражение в работе наших уважаемых депутатов. И, то есть это работа, которая напрямую идет, вот такая веточка диалоговая. По поводу круглых столов, полностью все расписание у нас будет вывешено также на сайте. Здесь мы регулируемся под график, как я уже говорила, мы стараемся собрать как можно больше экспертное сообщество и представителей из различных структур, потому что заинтересантов всегда много, информации тоже много, и мы бы хотели вот на нашей площадке видеть, опять-таки, общение с разных сторон для того, чтобы нивелировать все возможные недоговоренности, наверное, так. Расписание будет на нашем сайте, за этим тоже можно следить, также можно следить в социальных сетях. Относительно недавно у нас прошел тоже круглый стол, достаточно непростой, сразу признаюсь, по зоозащитникам, и мы говорили о беспризорных животных, и протокол у нас тоже в ближайшее время появится на сайте, сейчас мы его обрабатываем, смотрим, но, что надо сказать, наши коллеги в конце договорились о том, что такие столы нужно проводить регулярно, потому что, как я вначале сказала, вопросы, они постоянно модернизируются, они меняются, и общаться, и где-то развивать тему и проблематику, ее нужно обязательно и важно. Общественная палата следит не только и помогает не только тем, кто живет в Республике Башкортостан, но вот, к сожалению, возникли чрезвычайные ситуации в Тюменской, Курганской областях. И я знаю, что организован сбор помощи, как он проходит. Может быть, наши телезрители могут чем-то помочь. Да, еще Оренбургская область, наши ближайшие соседи, мы также помогали им, и Данияр Мавлиярович, наш председатель, вел очень активную работу по сбору гуманитарной помощи, и мы очень рады, что наша помощь, она тоже важна и цена. И вот то, о чем мы говорили в начале, очень важно, ведь контакт с людьми, когда мы помогаем людям. И сейчас сбор помощи организован для Тюменской и Курганской области. У нас мы находимся в здании Башкирской академии госслужбы управления при главе Республики Башкортостан, Заки Валиди 40, поэтому ждем всех желающих. У нас организован специальный стенд, можно оставить
то, чем вы хотите поделиться с нашими соседями, потому что это свои. Как вы знаете, как говорит наш глава Радий Фаритович, своих мы не бросаем, и здесь наша абсолютная обязанность, конечно же, помочь. И приносят, безусловно, посылки различные, одежды, это бытовая химия. В ближайшее время уже гуманитарный груз уйдет. Сбор помощи до 9 мая. Мы приняли решение, что немного продлим, потому что майские праздники, и уже отвезем в регионы. Елена Венеровна, спасибо огромное, что нашли время, пришли сегодня к нам в студию, пообщались, потому что Общественная палата действительно, не сказала бы, наверное, это организация, в которую можно обратиться и которая решает вопросы и слышит общество. Вот самое близкое, может быть, вот иногда это очень роднит. Спасибо огромное. Большое вам спасибо. И знаете, то, что каждый голос, он услышан, и мы всегда рады, все контакты все есть, мы открыты, электронные почты, телефоны, наши сотрудники всегда готовы помочь, и мы всегда рядом. Спасибо. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.